1 сентября, чуваки. Но сегодня никто не пошел в школу, потому что сегодня суббота. Первый день официально осени. Привет всем, с вами Николай Черенцов, канал Черенцов ТВ. Солнце садится примерно через 2 часа. Сегодня, чувачки, я вам покажу и расскажу, что делать, если у вас спустя какое-то время при повороте руля вправо-влево ощущается небольшой скрежет, стук и тому подобное. Все дело, чувачки, как я выяснил, в карданчиках вала, который находится там. Сейчас я сниму обшивку и поподробнее вам объясню, что делать дальше. Смотрим. Вот я снял обшивку. Кто не знает, все элементарно, просто на себя тянете. Вот эти вот клипсы, они держат. Вот они тут. И просто вытаскиваете. Это очень просто, я думаю, любой догадается. А теперь смотрите. Вот за этим усилителем руля. Его тоже надо снять. Тут колодки. 1, 2, 3. Снимаете, вы их не перепутаете. Потому что там все просто. Отодвигаете потом усилитель руля вот этого. И там будут карданчики. Вот первый карданчик. Вот видите, болт. Его ключом на 13 буквально немного подтягиваете. Раз. Дальше. Так. Когда вы снимете усилитель руля, вы увидите еще вот здесь примерно карданчик и чуть выше. Всего 3 карданчика. Но обычно, чувачки, расслабляется вот этот нижний болт карданчика вала. Те, которые находятся выше, 2, 3, они обычно не расслабляются. Поэтому даже можно не снимать колодки, вот эти вот, которые я уже показывал, усилитель руля, и не отодвигать сам блок. Можно просто снизу ключом 13 потянуть. Буквально, знаете, вот, буквально даже не полоборота, а, наверное, где-то до того, как уже будет плотно. Прям буквально чуть-чуть подтягивать, ну вы там ощутите. И все, ничего сложного. Вот вы подтянете. Сначала нижний, как я уже сказал, он в основном расслабляется в первую очередь. Вот этот. И за усилителем руля. Но там обычно не расслабляется. Подтянули чуть-чуть. Так скажем, главное не переборщите. А то вы можете сорвать потом в будущем резьбу. Вас могут лопнуть. Такие там есть. Проще говоря, вас могут лопнуть сами карданчики. Там такие есть железки, которые стягиваются болтом. Потом будет хана, поэтому не переборщите. Просто вот подтягивайте до упора. Все, дальше не надо. И после этого у вас должно быть все ништяк. У вас после этого не должно быть стука в руле, скрежет и тому подобное при поворотах. Все очень просто, чувачки. Вот и все. Ну и потом обратно ставить кожух. А кто не знает, кстати, вот тут видите, монтажный блок у Калины. Ну мало ли кто не знает. Вот он как раз под кожухом находится. Но с ним обычно ничего не бывает. У меня с ним проблем вообще нету. Все нормально. Вообще я его не трогал никогда. За 70 тысяч километров пробега. Ну вот и все, чувачки.
С вами был Николай Черенцов, канал Черенцов ТВ. До новых встреч. Поставь лайк. Пока.